Друзья, привет! Сегодня будет несистемный подкаст. Я озвучу свои мысли по теме, которая, я думаю, что будет волновать каждого человека на протяжении всей жизни. Я назвал это паразитный шум. Давайте рассмотрим, почему нас окружает огромное количество таких шумов, что вообще такое шум, и как изменилась роль шума по прошествии, например, моей жизни, моего опыта, и как с ним бороться, и для чего нужно снижать уровень шума в современном метамодерне, в котором мы очутились. Давайте приступим, друзья. Кто смотрит мой канал Фавионыч, знает, что одна из специальностей, которую я освоил, это аудиоинженер. В 80-х годах, когда я начинал свое соприкосновение с системами аудио, это были виниловые проигрыватели, магнитофоны на магнитной ленте. Дальше появились и кассетные магнитофоны, компакт-диски, современные цифровые устройства. Сначала это была одного типа память, потом другая. И плавненько все это перешло в удаленное облачное хранилище. Друзья, на этом все не закончится. Всегда техника идет вперед, развивается. Но при чем же тут шум, спросите вы? А именно при том, что нужно понимать, что же это такое. Многие скажут, шум волн, шум ветра, это же тоже шум. Шум, когда я там рукой глажу там что-то, или шум, который катит волны, когда в камни, это же тоже шум. Или шум грозы, шум мотора. Здесь нужно сказать о том, что действительно эти шумы отличаются. И одной из характеристик, которая применяется в аудиосферах, это спектр сигнала. И когда-то в 80-х годах нас учили, что основная характеристика хороших стереосистем, это японцы, кстати, придумали, это частотный диапазон в первую очередь. И они добавляли еще такую важную характеристику, как коэффициент нелинейных искажений. То есть, что это такое, вы можете найти сейчас, и любой, даже школьник может открыть и прочитать, понять, возможно, не сможет глубоко, но представление получить может. Почему же все-таки они заостряли внимание именно на частотном диапазоне и на этих нелинейных искажениях? Разумеется, друзья, есть еще более важные вещи, как фазовые искажения, на которые наш слух реагирует гораздо точнее, гораздо и веселее, можно сказать. Я в качестве примера всегда привожу, что чувствительность к этим искажениям настолько сильная, что вы можете узнать шум шагов знакомого человека с достаточно большого расстояния. Математический аппарат тогда это не мог описывать, сейчас это описывается легко с помощью как раз фазовых искажений. Но, друзья, давайте не будем углубляться в технические термины. Мы сегодня поговорим вообще о социальном явлении, как шум в том числе. И все-таки вернемся к магнитофонам, к пластинкам. Почему? Потому что на пластинке, на которой нарезаны дорожки с помощью резца, движется устройство, которое составляет из себя колеблющийся, установленный на трубке кантиливре, очень жесткий материал, как правило, это алмазный материал. И, собственно говоря, к трубке прикреплены или магниты, или катушки. И дальше это механическое преобразование колебаний самого алмаза через трубку, канцеливр, передается в магнитное поле.
и с помощью этого магнитного поля извлекается полезный сигнал, который затем или усиливается с помощью акустических преобразователей, как это было в граммофонах, это просто рупорная нагрузка, простейший акустический усилитель, или это электрическое преобразование с помощью системы фонокоррекции. Собственно говоря, поскольку сигнал механически имеет достаточно серьезные проблемы с равномерностью АЧХ, амплитудно-частотные характеристики. Видите, меня опять понесло в эту тему. Дальше предварительный усилитель мощности и колонки. В простом варианте. Так вот, друзья, на протяжении всех этих преобразований, трансформаций, а мы говорим именно о трансформации полезного сигнала. Полезный сигнал преобразуется в разные типы сигналов с разными типами преобразований. Механическое преобразование, электромагнитное преобразование, электрическое преобразование, и дальше акустическое опять преобразование. На протяжении всех этих трансформаций, преобразований появляются некие искажения, можно их так точнее сказать, которые связаны как с самими материалами, которые используются для преобразования, так и с самим типом преобразования, как, например, в трансформаторе. Если мы говорим об электрических трансформаторах, будь то питающие трансформаторные электростанции, будь то трансформаторы в ламповых усилителях звуковые, будь то просто питающие трансформаторы в любых устройствах, часть этих преобразований теряется. Она переходит или в тепло, или переходит в вибрацию. Об этом я рассказывал. Так вот, шумы как раз определяются тем, что полезный сигнал уменьшается. Спектр его не меняется, но накладываются дополнительные сигналы, которые пересекаются с этим спектром. Иногда эти сигналы приходят совершенно от других устройств, которые находятся, может быть, даже в другой части материального мира. Да? Как это происходит, например, когда вы слушаете свою хорошую систему, и вдруг внезапно система выдает какие-то сбои. Или, например, когда она в какое-то определенное время, как правило, это дневные часы, играет значительно хуже, чем вечером. Большинство людей, которые не знакомы с терминологией хай-энда, не знают принципа питания и вообще построения систем, они не понимают, что происходит такое. Да? Но те люди, которые опытные, или те, которые изучают этот вопрос, особенно не по форумам, а своим разумным мышлением и, собственно говоря, опытным путем, да, что и отличает человека, который сможет выжить в условиях метамодерна. Это человек, который мыслящий, человек, который общается. Вот это основное. И я об этом позже чуть скажу, друзья, как выжить в этих условиях этого нового метамодерна, когда пересекаются несовместимые вещи, да, и количество шума в разных диапазонах нашей жизни, оно начинает превалировать настолько, что мы теряем полезный сигнал. От этого все депрессии, от этого все непонимания. Человек чувствует все это, что происходит что-то не то, но не может определить, его ум не может найти решение, не может понять, что происходит со мной. Сегодня про это подкаст. Так вот, если вернуться опять к этим искажениям, к этим шумам, то можно сказать следующее. Эти шумы можно ликвидировать, во-первых, я скажу позже как, во-вторых, нужно знать их источник происхождения. Если вы не знаете источника происхождения или у вас нет, если у вас, или, грубо говоря, у вас просто дырка в восприятии или пятно, вы не знаете, куда смотреть. Вам в этом поможет только мастер, друзья. Книжки, интернет, все остальное, они никогда не дадут ответ на этот вопрос, потому что вы принципиально не знаете, где искать. У вас нет понимания, что вбивать в поиске. В вашем поиске, в мыслительного вашего аппарата или в поиске в Google или еще каком-то. То есть вы не имеете представления вообще, что это за явление.
Так вот, я примел привер. Видите, какая сегодня. Я привел пример в качестве донорского, да, такого аппарата качества воспроизведения музыкальной системы. А источником вот этих помех являются питающие устройства потребителей, которые находятся, может быть, в десятках километрах. Это троллейбусы, всевозможные автоматы на заводах. Вы скажете, ну как же так, это же находится далеко, а это все близко. Ну, на это я могу сказать, друзья. Существует несколько типов помех в электрических цепях. И один из таких типов это мощные вбросы, мощные перепады фазовых искажений, которые обеспечиваются тем, что появляются очень мощные устройства потребления. Это когда трамваи там переходят с одной линии на другую, там переключатели, троллейбусы. Для этого существуют мощные варисторы, которые используются в качестве вот этих мощных устройств. Эти помехи проникают в современную электронику, в современные даже не электронные устройства, а электрические, и приводят к сумасшедшим совершенно искажениям, которые, кстати, можно услышать с помощью специальных устройств, переводящих все эти искажения в звуковой диапазон, чем и пользуются хай-эндщики, в том числе и я пользовался, когда это можно услышать в розетку, воткнув это устройство. Какой там шлак вообще, швах и полная жуть. Поэтому очистить эту всю грязь для того, чтобы питать свои аудиоустройства, для этого существуют производители, которые это делают, но их очень мало, которые грамотно делают, это раз. Во-вторых, нужно понимать, как это использовать, для каких типов устройств. То есть я сейчас не буду опять погружаться в эту тему, это очень обширная тема. Слава богу, у меня многолетний опыт есть в этой работе, но я хочу вам сказать следующее, что то же самое, абсолютно то же самое происходит с нашим миром, в котором мы живем. Этот мир действительно с огромным диапазоном спектра восприятия, не только звуковой. У нас же есть 5 окон, да? У нас есть зрение, есть слух, есть обоняние, есть кинестетические способности, да, ну и еще несколько всяких органов восприятия, которые мы, может быть, некоторые даже не осознаем, что они у нас есть. Давайте я вам расскажу несколько примеров для того, чтобы у вас как-то ассоциативно сложилась картинка вообще, что происходит. Представьте, вы сидите на работе где-нибудь в центре города, и мимо проезжает машина, с которой удалена система глушения резонанса, который возникает в результате работы поршней двигателя. Ну и металлический рокот, металлический вот этот удар по воздуху, который распространяется в окружающую среду, доходит до ваших ушей и мешает вам работать. Причем это механическая система, она полностью передается через воздушное пространство и просто мешает вам слышать, мешает вам сосредоточиться на вашей работе. То есть человек, который это сделал, он сделал как бы это абсолютно намеренно. То есть у него есть психические отклонения, во-первых, в психике. Фрейд это все описал в качестве коричневого характера, можете все почитать. Он об этом может не осознавать, что он делает, но он это сделал. Что можно сказать о не поведение этого человека, а как бороться с этим? Разумеется, нужно ликвидировать источник звука, источник этих помех, источник этого смога, так называемого аудио. И способы здесь множество. Во-первых, можно изменить среду. То есть для этого существуют стеклопакеты. Это пространство, где разряженный воздух или заполненный специальный газ позволяет уменьшить изменить структуру волн звуковых и, собственно говоря, погасить этот резонанс. Тем не менее, нужно понимать, что низкочастотные вот эти помехи, их давить гораздо сложнее, потому что их размеры длин волн очень большие.
Если, например, мы посмотрим на 20-герцовую волну, то мы можем обнаружить это метровые диапазоны, 17, там 20 метров примерно. То есть такие волны гасить очень сложно. Точно так же, если вы попадали в грозу, вы знаете, что она разносится на огромное расстояние, и защититься от звука грозы, это нужно очень мощные бетонные укрепления какие-то или действительно какие-то замкнутые конструкции. Так вот, представьте другой пример. Вы читаете книгу, и кто-то подходит, например, и включает какую-нибудь лампочку, которая постоянно мигает. Было такой случай, помните, когда люминесцентные лампы, подарены нам технологией Тесла, да, когда газ светится в инфракрасном диапазоне, в ультрафиолете, извините, и газ зажигается, но лампочка сломалась и, собственно говоря, мигать начинает. Что происходит? Вы получаете, кроме полезной информации, когда вы считываете ваши цифры, буквы на бумаге, вы получаете мигание. То есть вы получаете шум, который уже не в звуковом диапазоне, а в видимом диапазоне. И примеров таких огромное количество. То есть вы едете в транспорте, вокруг очень много людей, вы что-то слушаете, у вас нет системы активного подавления звука, которая сейчас в современных наушниках уже в быту, раньше этого не было, да. Как они, кстати, работают, я рассказывал, это микрофоны, которые инвертируют фазу, и, соответственно, в результате вы можете настроить эту систему таким образом, что она на определенной частоте будет полностью глушить полезный сигнал, не полезный, а вредоносный сигнал, который в метро, там, в поезде. Это 200 Гц, 500 Гц, разные. Так вот, вокруг вас огромное количество людей, которые что-то говорят, бубнят, и вы не можете сосредоточиться, слушать музыку. Но чудо восприятия человека, его органов восприятия и мозга в первую очередь, мозг здесь является как фильтром, заключается в том, что он обучается. Это первый аспект. Поэтому через какое-то время вы обнаруживаете, что вы не слышите этих людей. Вы слышите только полезный сигнал, музыку. Точно так же, когда вы читаете при этом мигающем свете, вы понимаете, что вы начинаете погружаться в эту историю, которая на книге, и уже не замечаете этого света. Через какое-то время люди, которые работают в шумном месте в городе, не слышат этого. Я встречал места, где люди живут в таких местах, где грохот, шум от заводов или от электричек настолько сильный, или там от вибраций, что там я не мог находиться несколько минут в связи со своей чувствительностью. Но люди там живут и говорят, мы не замечаем. И действительно, если поселиться в таком месте, через какое-то время вы получите тот же самый результат. Вы не будете этого замечать. Как же так устроено? Это защита, друзья, которая формируется нашим замечательным органом мозгом. Но эта защита является и имеет обратную сторону. Both side of story, как сказал бы Фил Коллинз. Так вот, обратная сторона заключается в следующем. Все, что вы скармливаете этому мозгу, этому органу, как угодно, этой системе обработки или восприятия, я бы сказал больше системе коммутации с внешним, да, устройством, внешним, так вот, оно никуда не девается. И опасность как раз современного метамодерна, да и, в принципе, любого времени, заключается в том, что все, что вы когда-либо видели, слышали, нюхали, все там сохраняется, никуда оно не девается. На этом основаны всевозможные так называемые эффекты дежавю. Я не являюсь психологом, сразу сказать, но я это на собственном опыте убедился, что когда вы, проходя через много лет, через какое-то место, где чуете какой-то запах, внезапно вас как молния прошибает, и вы вспоминаете до мельчайших подробностей обстоятельств жизни, которые были первый раз, когда вы это почувствовали запах. Или, например, какие-то важные события, которые вы забыли уже, но этот запах сразу их мгновенно оживил. Это так называемое дежавю. Но что же это такое? Это не дежавю, дежавю немножко другое, как будто вы уже проживали это. Назовем это так, вспоминание, да, перепросмотр, как писали многие.
известные авторы. Так вот, это связано с тем, что действительно все это откладывается. И оно никуда не девается. Даже если вы подавляете какие-то чувства, воспоминания, которые тоже являются шумами, рано или поздно они все равно вылезут наружу. Каким образом, что будет с вами происходить, никто не знает, потому что это уже нужно погружаться в психологию, которой я имею очень такое поверхностное значение. Но по своему опыту могу сказать, что да, действительно, это происходит. И рано или поздно, иногда это имеет какие-то полезные свойства, но иногда идет это во вред. Так вот, что же касается шумов. Я начал с магнитных лент не случайно, из виниловых проигрывателей. Там уровень шума достаточно высокий. То есть, если говорить о коэффициентах нелинейных искажений, если говорить о сигнал-шум, то это показатели могли в децибелах выражаться там и 10, и 20, и 50, и 60 децибел. То есть это достаточно большие значения, но тем не менее люди слушали и извлекали полезный сигнал. Почему же это происходило? Почему в современных устройствах может уровень шума доходить там до долей децибела, практически 100%, но при этом люди, которые имели и 40, и 60 децибел уровень шума, и те люди, которые живут в местах, где и 80 децибел уровень шума, они все равно со временем привыкают и никуда не снижаются их способности к жизни. На самом деле это обман. Почему? Потому что все это откладывается и влияет на восприятие мира. И самое важное здесь то, что если в полезном сигнале, полезный сигнал пересекается с вот этим спектром этих шумов, то этот основной полезный сигнал очень сложно обнаружить. Например, если вы ждете кого-то, кто должен приехать на каком-то велосипеде, там, я не знаю что, но в этом же звуке, диапазоне работает какое-то механическое устройство, то вы просто не услышите, как этот человек приехал. Или, например, если какое-то внезапное событие ночью, вы едете, там какие-то огни мигают, что-то, свет какой-то яркий, и вы стоите на дороге. Вы не видите ничего, да, но внезапно вы понимаете, что что-то происходит. Отходите в сторону, и в этот момент проносится огромная фура с зажженными огнями, которые вы не видели. То есть наверняка вы сталкиваетесь с такими явлениями, когда вы ощущаете, ваш мозг подсказывает, что опасность близко, да, потому что он точно так же понимает, что шумы мешают восприятию. И зачастую, очень часто люди спасаются именно тем, что мозг подсказывает им, что что-то не то. Это или шестое чувство, или на самом деле это очень тонкий орган, который постоянно обучается и к восприятию и постоянно меняется. Давайте, друзья, отойдем от этих обычных шумов, аудио, видео, кинестетических. Я не буду сейчас говорить про кинестетические шумы, но скажу вам про то, о чем я, в принципе, хотел вам сказать. В нашем мире, в котором мы сейчас живем, в котором две основных интенции, можно сказать, два основных важных дела – это сохранить свое мышление, именно мышление, и сохранить свою связь с людьми, остаться социальными людьми, не перейти в разряд роботов, не перейти в разряд механических систем восприятия себе подобных. Нужно сохранить это. И здесь нам помогут только учителя, во-первых, которые понимают, откуда все это происходит, и понимают, какими методами используют системы, а это все системные требования, какие методы используют системы для генерации вот этих паразитных шумов. Я имею в виду в первую очередь социальные сети, я имею в виду телевидение, я имею в виду интернет, имею в виду визуальный шум, который нас окружает везде. В начале нулевых, вы помните, у меня есть фотографии, где наш город был весь обвешан рекламными проспектами. Я работал на Суворовском, и через каждые 50 метров были растяжки, вертикальные баннеры, огроменные лонгборды, да, которые там 12-этажный дом размером.
строились эти вышки, они некоторые даже падали потом. Весь город представлял из себя кучу рекламных баннеров. То есть мы жили в каком-то рекламном зазеркалье. Потом это все прекратилось. Почему, вы скажете? А потому что спектр сместился, и теперь не требовались эти баннеры, потому что внимание людей было направлено наружу, мы смотрели глазами и смотрели в основном вокруг нас то, что происходит. Но потом, когда появился iPhone, коммуникаторы, планшеты, люди сместили свою точку внимания и направили ее в эти устройства. Если вы сейчас выйдете на улицу, посмотрите на движение людей, то вы обнаружите, что в автобусе, в трамваях, в электричках, даже в автомобилях, в поездах, как только какая-то находится свободная минута, люди автоматически сразу переключают свои глаза в эти устройства и уже не коммуницируют друг с другом, самое страшное. Максимум, что они коммуницируют, только с помощью своих аватаров, то есть параллельной реальности, параллельного такого образа, который они создали себе, и они коммуницируют с помощью них. Визуально или это именно выглядит так. Но подсознательно человек считает, что именно он общается через эти устройства с другим человеком. Но это иллюзия, друзья. Это иллюзия, которая выходит нам боком именно в том плане, что мы получили уже не одно поколение людей, которые сами даже как блогеры говорят, что мы социопаты. Мы не можем общаться с людьми. И некоторое время назад, например, я удивлялся, почему, когда люди пишут, если подаешь какое-то объявление, люди не звонят. Раньше люди звонили и спрашивали. Это было 20 лет назад, 15. Последние 10 лет назад единицы людей, в основном очень старого поколения или моего поколения, звонят. В основном люди пишут. Более того, если ты не реагируешь, то они обижаются, начинают что-то писать, что ты не отвечаешь. То есть и весь контакт проходит через знаковую систему, через вот эти устройства-гаджеты. То есть вот такой способ общения. Это приучили нас социальные сети, которые генерируют огромное количество паразитного шума. Этот паразитный шум сейчас уже установлено, что уже переваливает за 98% той информации, которая вам требуется. То есть представьте себе, что почти 100% информации, которую вы потребляете, она пустая. Она не требует вашего какого-то активного, творческого внимания, она требует только просто пустое потребление. Надеюсь, я вас сегодня, друзья, совсем утомил. Давайте сделаем следующим образом. Если вам эта тема интересна, я продолжу это в следующем подкасте и расскажу вам, как бороться с этими шумами, как вообще с ними справиться, как обрести ясное мышление, ясное, креативное, и самое главное, как защитить себя. Ну и, собственно говоря, это называется таким очень интересным словосочетанием, как гигиена, социальная, или потребление контента. Ну, проще, это эмоциональный интеллект. Это самое точное восприятие. Эмоциональный интеллект позволяет вам выдержать все эти нагрузки не только при общении с какими-то токсичными людьми, не только побороть манипуляторов, но и побороть вот эти шумы, манипуляционные шумы. Именно они являются, эти шумы, манипуляционными, потому что они меняют ваш способ восприятия всех ваших органов чувств, но в первую очередь это органы чувств, которые вам необходимы для жизни, друзья. Давайте на сегодня я прервусь, посмотрю на вашу реакцию, вы напишите в комментариях, может, какие-то замечания, и мы продолжим это в следующем подкасте. А сегодня был с вами Фовеныч. Желаю вам меньшего шума и больше полезного сигнала.